Пока есть электрический свет, газ и тепло, мы не задумываемся об альтернативном источнике обогрева. А если этого всего нет, но есть необходимость при любых раскладах обогреть свое небольшое, а может быть и двухэтажное помещение, тогда оптимальным вариантом для дачи или загородного дома становится каминная топка. Если выбрать правильное расположение камина, можно легко, без особых затрат и усилий, обогревать комнаты рядом и верхние этажи. Современные каминные топки очень удобны и экономны, и надежны в эксплуатации. А как бы вы уютно чувствовали себя, собравшись всей семьей возле живого огня, зная, что вы и вся ваша семья в тепле и безопасности. А плюс к этому вы тратите меньше, чем центральное отопление. Для этого вам стоит обратиться к нам, работаем в Запорожье и области, телефоны в описании.